Всем привет! Вы на канале Асу ТВ. Сегодня я покажу рисунок «Защищать природу». Вот видите, у меня такой рисунок получился. Я рисовал с мамой «Защити природу». Остановись. Вот в слове «остановись» нельзя сувать руки к огню и нельзя подходить близко. Еще надо, когда куда-то ходишь, тушить огонь. Вот такой у меня рисунок получился. Перевернем. Тут я написал что-то, сейчас почитаю. Природу нужно беречь для того, чтобы у нас на родине было хорошо и красиво. Уничтожая природу, мы потихоньку губим себе. Я немножко не понимаю, потому что неудобно снимать и читать так. Ну ладно, ребята, вот так у меня получилось. Всем пока, удачи!